Опустите апельсин в соль, и вас больше не побеспокоят. Это просто замечательное средство для детей и взрослых. Я поделюсь рецептом, который мне посоветовал один немецкий врач. Возьмите пол-ложки соли и посыпьте ваш апельсин. А сверху насыпьте немножко соды. Сверху присыпьте немножко сахаром. И теперь легонько вотрите это все в апельсин. Некоторые врачи считают, что употребление апельсина в таком виде может очень сильно помочь организму. Теперь сверху все притрамбовываем и накрываем шляпкой. Наш апельсин нужно немножко пропарить, заставить стечь весь сок с апельсина. Поставим его на 2 минуты. Достаем наш апельсин пропаренный. Берем наш апельсин и пропускаем через сито. После микроволновки сок выделяется особо легко. Это действительно работает, ребята. 1 столовая ложка этого средства, и ваш кашель исчезнет через 10 минут. Сохраняйте этот лайфхак, пересылайте его друзьям, пользуйтесь и будьте здоровы.